всем очень интересно. Все сидят, смотрят, наблюдают, как из местного сырья наш японец, приглашенный, готовит блюда. Очень интересное сочетание японской кухни и якутского сырья. То есть из нашей местной рыбы цчир он готовит блюда. Нужно создать школу мастерства «Вкус Якутии» для привлечения студентов и преподавателей, чтобы усовершенствовались навыки учеников и также наши познания. Приглашать также шеф-поваров с других регионов России, и чтобы это было регулярно и постоянно. Лезвие заточено только с одной стороны, чтобы красиво нарезать рыбу. А сейчас он пожарит ее в высоком соусе из мирина, из рисового саке и соевого соуса. Также туда входит сахар, имбирь и перец. Это для того, чтобы кольца рыбы немножко стала тверже. Рыба почти готова. Вначале я рассказывала про историю японской культуры, японской кухни, и еще немножко рассказала про японский суп даши, и все студенты были очень заинтересованы и задавали очень много вопросов. И мне было очень приятно слышать это. Я понял, что японские рыбы и якутская рыба, она совсем отличается, и я надеюсь, что японские здешние студенты поняли способ приготовления, способ нарезки этой рыбы. Я бы пожелал им готовить блюда от всего сердца, искренне. Конечно, техника тоже важна, но для меня самое важное – это именно желание готовить, желание передать там весь вкус рыбы. Просто подготовка, так сказать, кадров идет. Опыт набирается, допустим, не в том учреждении, где ты учишься, а он приходит как бы по жизни, и, допустим, не надо там, допустим, останавливаться на одном, надо ездить, смотреть, изучать. Все кухни очень разные, и если ты поймешь эту суть, все, выйдет хороший там специалист по приготовлению этих блюд. И как бы единственный совет, что у вас такая кухня шикарная, ее надо просто поднимать и вот этот колорит держать на высшем уровне и не мешать там, допустим, какие-то продукты с вашими продуктами. Пусть будет проще, но оно даст тот вкус, тот колорит сам по себе, который был издревле здесь. Вот. И просто не путать вот это соотношение каких-то там продуктов, привезенные откуда-то, когда здесь шикарное место такое, все есть, и специи у вас тоже растут, и все. Использовали мясо конины, реберную часть. Мы брали где-то 1,5–2 килограмма, допустим, конины. Также туда входит репчатый лук, морковь, болгарский перец, соль, перец горошком, чеснок. Готовится следующим образом. Мясо конины доводится до кипения, сливается первый бульон, заливается вторым. Закладываем туда овощи.
закрываем крышкой. Еще раз даем закипеть и убавляем температуру, чтобы блюдо томилось где-то 75-80 градусов и где-то часа 1,5-2. Ну, солить сразу как бы не рекомендую, пусть немного поварится, где-то на середине, ближе к концу приготовления, лучше в середине где-то, да, посолить, а потом уже спустя некоторое время попробовать и досолить чуть-чуть, если этого нужно будет. Но раз мы в гостях в Якутии, я его как бы соединил и назвал татьяк. В спортивном комплексе «Триумф» прошли заключительные мероприятия фестиваля 6-го по счету «Зима начинается с Якутии». Подведение итогов и награждение участников многочисленных конкурсов, которые прошли в рамках зимнего фестиваля. Самым красивым и вкусным, несомненно, является гастрономический фестиваль «Вкус Якутии». За звание победителя «Вкуса Якутии» поборолись рестораны «Тыгын-Дархан», усадьба Атласовых, Каре, Тамерлан, Хантер, Рендбу, Тото Хана, Ля Фонтан, Мацури и Дикая утка. Гастрономический фестиваль «Вкус Якутии» известен далеко за пределами республики. Растет мастерство наших поваров и качество блюд. «Вкус Якутии» – серьезный импульс для развития сферы общественного питания в Якутске. Жюри мне честно признавало, что им было очень трудно определить победителя, так, потому что уровень наших уже ресторанов, их презентаций, конечно, уже становится очень-очень высоким. Недаром уже жюри второй год уже ставит вопрос передо мной, чтобы мы этот конкурс делали уже международным конкурсом. Вот. Ну, наверное, мы к этому постепенно придем. Недаром в этом году в жюри у нас известнейший японский повар уже как член жюри приехал и тоже очень высоко оценивает качество и вообще уровень проведения нашего гастрономического фестиваля. В этом году председателем жюри выступил шеф-повар ресторана «Мусхая», член Национальной гильдии шеф-поваров России Николай Габышев. Вместе с ним конкурсантов оценивали приглашенные гости. Руководитель Федерации рестораторов и ательеров по Новосибирской и Новосибирской области, аттестованный судья Всемирной ассоциации сообществ шеф-поваров Владимир Бурковский, его заместитель Анжелика Бурковская, создатель и генеральный директор Пир Экспо, руководитель международного форума «Завтрак шефа» Елена Меркулова, автор проекта кулинарной студии Николай Сарычев и шеф-повар из Японии, из династии шеф-поваров 19 века, обладатель звезды Мишлена Сибуси Касаку. Все довольно-таки достойно. Понятное дело, есть куда стремиться дальше и над чем работать, но без этого не бывает совершенства, правильно ведь? Надо всегда идти дальше, что-то новое познавать, узнавать, учиться. В принципе, я рекомендую, касаемо всего направления, как такового северного якутского направления, я имею в виду кухни, то очень много интересных вещей. Такими вещами можно не то что удивлять, а я лично взял себе на вооружение много чего. И такими вещами надо побеждать на международном уровне. Это 100%. В категории «Этнический ресторан» номинация за лучший представленный дегустационный сет досталась ресторану «Тото Хана». Номинация за оригинальную рецептуру блюд в дегустационном сете – пабу «Дикая утка». Номинация за сохранение национальных традиций в приготовлении блюд – ресторану «Тыгын-Дархан». В категории «Классический ресторан» номинации за лучший представленный дегустационный сет достался ресторану «Каре». Номинация за оригинальную рецептуру блюд в дегустационном сете – ресторану «Ля Фонтан». Номинации за оригинальной современной подачи в дегустационном сете – ресторан «Рендбу». Гран-при фестиваля «Вкус Якутии» 2017 достойно получил этнокомплекс «Усадьба Атласовых». На сегодняшний день «Вкус Якутии» – это для меня стимул, которым стимул развития, скорее всего. Допустим, если бы не было вот таких конкурсов, я бы как был бы, так бы и лепил лепешки, как говорится. У вас существует много интересных ресторанов, такие как есть японские рестораны, итальянские, рестораны «Гриль».
И самое главное, что есть ресторан национальных кухонь, это очень важно, который поддерживает традиции. А то, что мы увидели, то это было, наверное, лучшее. И мы действительно поели такое, что мы в жизни даже не пробовали. Ну, многие судьи, имеется в виду, особенно приезжие. Поэтому только можем сказать, что якутяне молодцы, умеют принимать гостей, умеют веселиться. Ой, а какие презентации были национальные, боже мой, какая красота. Как танцуют, вот это правда. И поют, естественно. Ну и хотим пожелать в дальнейшем приглашать нас на эти мероприятия. А мы вас, в свою очередь, зовем на свои.